Ранок. Вчора був дуже такий насичений і цікавий день. Покинулись ми, в Лепськ, здається. Спали за лукойлом, під застрягли трохи ввечері. Перці нічого. Потім вийшли на трасу, зловили дядька таксіста, півдня убили у нього на дачі, їли в ухо, заливався пивом, на двох ми, здається, в сандали. Ой, щоб не зброхати більше 6 літрів. А потім він нас вивіз свою на, на трасу за своє село. От ізловили пацанів з крива. Зараз я в Воронбурзькій області, здається, а валимо в Челябинську. Вони. В муріки два Що? Сонное царство. Челяба здесь. А я громковый туалет.

За тривогом, а в серці так добре і легко, проблеми стають дитячими. От ті, як і вчора вбивали, і відстані не мають значення. Коли там на мене чекають, послухай, мене там чекають, у що завжди так було. І на горизонті зникають, близькі і далекі нам люди. Хотя просто сказати, послухай, мене там чекають, готовий весь храм свій віддати, та вже варіантів. немає с этим от ножем. Поэтому... тут нет ни кнопки, я уже все оплацал. Вот так он також не открывается. Хер его знает. Что так не открыли? Не открыли. Давай. Иди, твою мать, открывай. Ага, я так и думал. Читай. Он поддерживал что-то. Хочешь? Ходить. Вот так же и закрывается. Я так и зрозумел уже. Закрыл? Зараз. Он понял, братан, его, блядь, сука. На природу поехали, но не протер и закинул, блядь, сука. Он поддерживал что-то чтобы вышло. Приколюха. Цикавая система. Ага. Тримай. любви. А, смотри, я. Вон, видишь? Вот. Сфера любви. Там все, короче. Вон, тут Макдак, КФС, короче, Киномакс. Все, это торговый комплекс Урал, короче. Там все есть, короче. Вот это, вот это центр, короче, центральный район. Вот где флаги, короче, это арбитражный. А, вот арбитражный суд на углу. А вон где он пика торчит. Это вот конец Арбата. Он начинается с той стороны, получается. Он длинный идет туда, короче. Сейчас проедем и увидим. Это Арбат. Это вот площадь центральная. Ленин, вон там все дела. А вот слева, вот смотри, вот это Арбат. Пошел, видишь? Да, чисто-чисто пешеходный, да. Для отдыхающих, для туристов, да и самим там погулять. Володька, нахуй ты тут залез? видишь? Стрип-клуб охуенный вообще. Отвечаю, пизда ты там тебе Ну там бабла надо отвалить нормально. Они тебе все сделают, что вообще. Да, И да, рядом, да. короче, администрация Челябинской области. Да, да чтобы рядом. Да, на далеко заработает. Вот она. Вот эта администрация. Белый дом. ка, вот это Арбат. Свой, короче, только там. Там и клубы ночные, короче, и кафешки, и мафешки. Что хочешь, там, все вообще. Статуи бронзовые, много их там всяких. Вечный огонь. Вот это раньше был часовой завод. Сейчас, сейчас это торгово-развлекательный центр Куба. Ну, все, он разорился, короче. Стояло здание, пустовало, какой-то перец выкупил его и сделал торгового развлекательница. Вот в этом здании э -э, Этот камерный театр. Сестры. А? Ну, типа сестры. Да, да, вот, зашарпанный, блядь. Вот там камерный театр, короче, находится. Руки вверх? Нет. Руки вверх это приезжают. Руки вверх в пар. Главная дискотека города пиздят, как дышит. Дышит часто. Ой, театр, короче. Тоже красивая фишка. Желтая. Короче. Рельсы, сука, Шпалы. Ну хочешь, тут володьки нама. Вот, вот, смотри, вот это краевеческий музей наш. Там, где метеорит. Вот, вот этот, да. Ага. Краевеческий музей. Да. Вот это цирк. Вот наш. Это река Миас. Ты уже не знаешь, что снимать Я да? Все, уже тут накидал, да? Нормально видос будет, такой информативный. Ну да. Окремый выпуск сделаю по Челябинску. Вот, прикольное тоже здание такое красивое. Я больше такие люблю. Старые. Вот церковь. Цибулинки сверху. Цибулинки, да. Это вот зеленый рынок у нас называется. Там Хач страна, короче. Заходишь, братишка, купи шорты, подешевки отдам, там пиздец. Там каждый вообще не налетят. Кавказ, да? Пиздец. Это маленький Кавказ, там маленький Китай, короче. Чайнатаун? Чайнатаун, да. Совершенно нехуй добавить. Ниха, шубы, мубы там, все, что хочешь, там, с доболтаться можно. За звезду, где я жил, короче, понял? Вот если прямо ехать, это улица Кирова идет. Почему Кировка и называется? Потому что она Кирова. А, вон сзади еще Челябинск Сити у нас. Офисный центр. Типа крутой. Да, а по прямой, вон, короче, вот смотрите, звезду, видите, здорово. На здании. Не. Вот, прямо в конце в самом тупике. Ага. Это теплотех. Здание теплотехнического института. Восточный город. Рынок. Азия, мама. Это улица братьев Кощериных. Названа в честь двух братьев, которые очень много помогли, чем городу, короче. Они открыли много чего здесь. Ну так помогали, чему чисто два брата. Они разбились. Настолько. И в честь них назвали улицу Кощериных. Вот это торговый центр, короче. Ну, это типа просто торговый центр. Торгаш называемый его здесь.